Всем мои друзьяшки, мордашки, сегодня будем играть в Lost Fruit. И, кстати, я уже купил 2 ауры. Мой друг выбрал вторую цифру, под названием это розовое пламя. Короче, и, кстати, еще я купил тут же пламя оранжевое. Вот, тут, сейчас покажу. Только тут покупал. Вот, сейчас. Кстати, тут еще есть секрет, какая еще погодь. Если у вас нету денег, или у вас на 2 часа заблокано, тогда не терпите. А тут микрочип за 1000. Ну, никаких возвратов, но это почти везде. Ладно, то, что я хотел, вы, наверное, знаете. Накопить первый мой миллион. Потому что миллион мне очень даже нужен. Кстати, мой друг уже вот он. Потому что Да господи. Нет, я знаю, как всегда твоего запомагала. Не знаю. Она забросила БФ, кстати. Пока что. Не знаю, почему она пока что не играет в БФ, но сказала, она, наверное, не забросит. Кстати, у меня переход урон, когда их подолаживают. Кстати, кто шарит за рангоку, тот шарит. Ну, кто смотрит на меня. Потому что рангоку это заменная вещь. И анимация это хорошая, вот такую. Смотреть умение кому 12. Ну, как сказать... Ну, я просто советую 12 смотреть лучше. Ну, можно и в 9,12. Потому что для детей это не будет мультиками. Наверное. Бам. Вот о чем я говорю. Этот урон не переходит. И из-за того, что я даже на пламя наступаю, кстати. Ну, наверное, именно из-за пламени мне наносится урон. Знаете, почему защиту у меня прокачана? Не помню. Ладно. Хотя бы попробую. Не знаю, как я заметил, у меня было только 800 тысяч 10, а у меня уже как бы 900 тысяч. Ну, тут изи качаться. Мне 2 лоска дают. Прикольно. Это уже хороший. Мне уже хорошо дают. Потому что в первом моде я там завис на, где там дают только... Бля, даже так не... Кстати, XQ сначала одного... У меня этого ничего нет, потому что я на него нахер забил. Он за 400, я это знаю. О, пупс какой-то. Стоп, где? А, вот он. Стоп, там босс есть? Стоп, что? Никуда. А! Сейчас, смотрите. Бам. Вот это херня. И вот тут можно, кстати, получить этого как-то киборга, да. Ну, кажется, его, конечно, очень маленький. Бля, я получаю урон от приложнича. Гениально. Бам-бам-бам-бам. Кстати, вот рангоку меча тоже есть способность. Не надо меня... Я тебе именно я нужен, да? Я тебе именно я нужен.
Да, он заюзал волю. Да, именно я тебе и нужен. Да. Да, все правильно ты думаешь. Именно я тебе и нужен. Для чего тебе я? Вот. Ладно. Мне кобзец это в том случае. Он нападет на меня в ЛКП, это понятно. Я его уже вижу. Прекрасно. А вообще хз, что ему надо? Плоский Бонифас. Я думаю, сейчас не нападет меня. Потому что мне будет наоборот только. Ну, я еще не довыполнил это задание. Думаю, он успокоится, да, он успокоится. И, кстати, скоро будет уже первый мой миллион. И сколько мне на рангоку? 377. Нормально. О, у меня уже больше третьего уровня. Ладно. Короче, когда я накоплю 2 ляма, я выпущу видео, как я буду качать расу В3. Потому что у меня уже В2, и когда я ее качал, у меня почему-то не записалась запись по каким-то проблемам. Я вообще не знаю почему. Не, правда говорю, у меня не записалась. Я ее записывал 20 минут. Я старался получать эту долбанную расу. Как я еще перезаходил, у меня там еще были проблемы. И это просто было все впустую. Не, вообще замечательно. Кстати, тут можно скрафтить там КДК. Вот на этом именно. Ой, жестко. Ну это КДК. Ой, ТТК. ТТК. КДК только можно получить в третьем море. Сделать, если что, не получить. И сделать ТТК тоже. Ну, ТТК это почти как КДК. И, кстати, еще не знаю. Напишите мне в комментариях, что лучше, ТТК или КДК. Потому что я не знаю. Еще что лучше, ТТК или Рангоку. Рангоку на Лего, а ТТК это миф. Ну, тут вообще может быть и разный, как бы, урон. Кстати, чекайте, что я получил по аурам. Ну зачем вам это? Все равно это всем понятно. Кстати, я хочу оранжевое посмотреть. Потому что я еще не надевал оранж. Hello. Ну, я оранж надевал. Стоп, где? А, вот апельсиновая сода. Но это почти как оранж, но немного по измененный. Ладно, давайте обратно поставим. Мне нравится больше с пламенной розой. Потому что прикольно. Еще когда я сейчас поставлю уже фул оранж, уже так тоже красиво. Так, стоп, что там в стоке? Нужно прочекать. Опа, новое завезли. Не удивлюсь, если будет Феникс. Я не удивлен. А знаете почему? Лео всегда нет в стоке. Потому что в третьем море их очень много скупают. Фраутон 300. Мой друг купил уже почти 3 Лео для видео. Если что, я пока что не знаю его канал, потому что он не говорит. Ну просто он еще далеко от меня живет, и он не может это написать даже как бы в Боубуксе. О, так-то будет лучше. Бам! Замечательно.
Ладно, го пока... Кстати, если отдалить, тогда похож на красный. Опачки! Пока никто не залутал, но вообще никто не залутал так-то. Блин, ну еще долго не шляпаться. Бананчики. А хотите фокус? Ну, нет. Я ему что буду? Он хотел этот фрукт, ему, наверное, злой, не выпадал этот долбанный фрукт. Опа, портальчик. Понятно. Ну, подожди, а у меня сколько костей? 90 мне на сотку не хватит, найс. Он везде один раз провернул. И интересно, что мне выпадет, но это X опыт, либо, ну, деньги мне больше вообще нужны. Ну, сейчас какой-то там леопарда. У него нет спирита. Ты серьезно? А может это... Ну, а чё он не... Ладно, наверное, мы закончим на этом. Я сейчас уже не буду записывать такие важные ролики, потому что у меня делец много. Знаете почему? Потому что у нас сейчас идет проект кое-какой по окружайке. Мне сейчас нужно в водохранилище ехать. Там мы будем создавать подводную камеру и т.д. Интересно, что у остальных получится из водного. Мы будем работать в группах, то есть 3 человека. Мой батя вряд ли на это согласится вообще. Ну, короче, наверное, всем пока, ребят. Завтра видоса не будет. Я постараюсь его запилить. Если только будет время. Потому что мы будем сидеть до ночи. Ну, вроде я могу в 12 записать. Но это будет поздно, но я могу и записать. Потому что я в России, и у меня не такое прям... Кстати, это вот этот чувак, какого-то такая. Короче, я же россиян, мне прям, я живу не на дороге. Дорога это типа другой край. И... Ну, короче, вот так. Понятно, лайт. Бро, я тебя понял. Бро, я тебя понимаю, я тебя понимаю. Бро, я тебя понимаю. О, халява. Еще одна халява. Кстати, я знаю, у меня очень мало просмотров. Ладно, всем пока. Завтра, наверное, запишусь. Увидимся. Всем бай.